Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасны. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю,
на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за
за грехи, за мысли, да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Напрасно. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Напрасно. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Напрасно. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение,
за грехи, за мысли, да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти. Смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь.
Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешные, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодничий, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение. За грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь.
Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешно, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь.
Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешных, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угоднич, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением.
благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал Ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к Тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова Тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное Тебе говорю,
на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю, да на прощение,
за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных ограни, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасны. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение,
за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных ограни, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастору, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю,
на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение, за грехи, за мысли, да за помыслы, как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй, от испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповая, да на прощение,
за грехи, за мысли, да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николаю Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение,
за грехи, за мысли, да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь. Николай Угодниче, к тебе, как учителю и пастырю, я обращаюсь с верой и почтением, с любовью и преклонением. Благодарственные слова тебе направляю, за жизнь благополучную молю. Спасибо огромное тебе говорю, на милость уповаю да на прощение, за грехи, за мысли да за помыслы. Как помиловал ты все грешны, так и меня помилуй. От испытаний страшных огради, да от смерти напрасной. Аминь.